звон и не молитва, и сами колокола никогда в церкви не бывают, а все-таки они во славу Божию звонят. Хотя речей они и не могут произносить, а вести подают. Когда идешь мимо храма или просто слышишь колокольный звон, звон, возвещающий о силе и могуществе Творца, душа наполняется тихой радостью и нежным, необъяснимым трепетом. А как хорошо мечтается под эти удивительные звуки. Дорогие мокшанцы и гости нашего поселка, и вновь наш праздник украшает колокольный звон. Архангельский трезвон исполняет звонарь храма святителя Николая Чудотворца города Пензы Андрей Токарев.